Всем привет, дорогие зрители моего канала, с вами Вулдор и... Вот. И сегодня у нас будет сериал. Да. Ну, мы будем готовить. Мы подготовимся немножечко. Все. На паузу. Пи. О, что за дом? Я его не видел, когда сюда пришел. Так надо поесть. О, тут кто-то есть. Постучаться надо. Кто там? Это я. Прошу. Угу. Ну, у тебя есть еда? Есть. Дай немного. Угу. Спасибо. А у тебя есть спальня? Да. То кровати нет. Ничего. Дай поспать, а? Поспать хочу. Страшно. Ну все, я сплю. О, он мне кровать сделал. Ну, пойду поищу ее. Может, он в своей комнате. Нет, нету. На втором этаже его тоже нету. На первом тоже. Даже. Ну хорошо. Так. О, я этого не видел. О, привет. Привет. Ну, что ты тут делал? Я смотрел. На звезды? Да. Ну, хорошо. Юпи, рады. Блин, холодно-то как. Что поделать? Что человек? Опа-на. Я попал. Стоп, где он? Что? На улице его тоже нет. Что ж такое? Надо его найти. Ой, я приболел. Найдем. Может он... Так. Может он где-то в лесу? Пойду поищу. Вот тут какая-то корова. Вот здесь нет.
Где же он может быть? Ладно, пойду домой, я уже монстров вижу. Что ты тут делал? Убивал. Кого? Что? Крипера. А. У тебя вроде же это переноска была, переносная кровать. У меня. Ну да. Ты Нет. же ты же на крышу кровать перенес. Ну, Я сейчас тебе кровать это в твою комнату перенесу, хорошо? угу. Так. Все. Все. Опа-на. Че? Нашел дом, разрушить. Разлом, наверное, сейчас его починю. Сейчас на всякий случай камеру включу. Все, включил. Где ты? Я в лесу. Дом чиню. А, вон он ты. Вижу. О, дом. Что тут было? Что тут было? Ты не видел? Что было? Что это за дом-то? Не знаю. Я его починю и буду в нем, типа, сбережения хранить. Прикольно. Ну? Чини. Ну, на этом наш сериал заканчивается. С вами был Вулдор и Вот. всем удачи, всем пока.